Первое национальное, 15 октября 2014 года, 10 дней до выборов, 29 партий претендентов, 4 из которых представлены сегодня здесь. Сегодня у нашей студии, согласно жеребкованию, Геннадий Балашов, представник партии 5-10. Прошу, витать. Что ожидает участников? Блок вопросов по внешней и внутренней политике. По два вот зрителей и от аудитории в студии. Далее блок обмена любезностями между партиями. Один вопрос любому оппоненту на выбор. Затем снова зрители и аудитория. По два вопроса. После этого видео вопрос из одного региона Украины, выбранный случайным перебором. И на десерт блок «Блиц». І у кожного з вас буде по хвилині на відповідь. Час відраховує хронометр, який ви бачите перед собою. Після збігу часу ми з Уравом при необхідності можемо уточнити э, вашу відповідь і порядок відповідей змінюватиметься з кожним блоком. Чого ми настоятельно просимо політиків не діляти, не агітувати, не призвати голосувати за вашу партію? Це було б прямим нарушенням закону. Ви злагаєте позицію вашої партії, этого вполне достаточно, щоб зрители самі зробили свой выбор. І ще раз наголошу: ми зробили все можливе, щоб учасники дебатів мали рівні можливості і просимо вас дотримуватись правил, з якими ви погодились. Отже, починаємо. Блок вопросів внутрішньої і внешньої політики. Порядок ответів в этом блокі буде следуючим. Перше відчає партія 5-10, второй Україна єдина країна. Далі інтернет-партия і затім представитель. правого сектора. Первый вопрос. Планы вашей партии по пенсионной реформе, пенсионный возраст и тип пенсионной системы. Геннадий? Я считаю, время. что пенсионный фонд Украине не нужен. Нужно платить всем бедным пенсионерам по 300 долларов в банке напрямую, а государство из бюджета должно перечислять банкам деньги. Как часто? раз в месяц, как положено, если человек достиг пенсионного возраста, он просто идет в банк с паспортом и должен получать свою пенсию не менее 300 долларов. Сколько э, пенсионеров сегодня е в стране, какую математику вы сделали? Сейчас 13 миллионов пенсионеров с этим бюджетом и то, что сейчас собирает государство пенсионный фонд и в бюджет, этих денег не хватит. Дело в том, что очень малые поступления, потому что идет казнократство и воровство. Как вы планируете изменить я считаю, что надо освобождать страну из налогового рабства, вводить в систему 5-10%. 5%, 5 с продаж и 10% социального налога. Тогда в Украину поедут деньги, а бюджет мы будем собирать больше в два раза. Ну и казнократство, так я понимаю, остановить? Да, потому что не будет НДС, а не будет казнократства с НДСом. Переходим к работе с аудиторией. Анастасия Русу, інститут журналістики. У мене таке питання до шановних присутніх. Справа в тому, що події минулого року показали, що не завжди політики є людьми, якими варто довіряти. Як ви збираєтесь повертати довіру населення до себе і чи не буде нас другого майдану? Дякую. Геннадій ваш ответ. Партия п'ять обозначила самую главную проблему Украины. Это нищета абсолютная. И война на Юго-Востоке это тоже нищета и продукт нищеты. И мы поставили перед собой задачу, чтобы граждане Украины вдруг поставили перед собой цель стать самыми богатыми в мире. А для этого надо стать самыми свободными в 21 веке. Чтобы товары, деньги и люди не терлись об чиновника. Поэтому мы призываем всю молодежь, всех граждан Украины присоединиться к партии 5.10 в деле, Завершение самого главного. Выхода из райства. Пожалуйста, извините, я должен вас остановить. Вы не можете призывать к вашей партии. А? Более вы нарушаете того, закон вас, уже сейчас. Смотрите, вот у вас <с прямо <с на тумбочке написано 5-10, а вы еще одну держите, а у вас еще там титр, и там тоже 5-10. Да. Не да. следует этого делать. Но тем не менее. Это вопрос... полезно людям выучить простые цифры 5 дней, чтобы они знали весь налоговый кодекс. они запомнят но? Вопрос о доверии к политикам. Как восстановить доверие? доверие? Правильно я понял? Политики должны говорить правду, прежде всего. Я стараюсь после 50 лет говорить абсолютную правду. Если граждане Украины нищие посреди Европы, им надо об этом сказать. И что граждане Украины не ставят перед собой цель стать богатыми. Правда в основе да. доверия. Да. Благодарю. Да, да. Алексей. Вы... Я да. уверен, что, во-первых, делая замечание по поводу цифр, которые написаны у Геннадия, вы прорекомендуете три раза, а он все всего один. <laughs> я так обращаю. я уже наперед. <laughs> uh, я... Прошу. Дякую вам. И наступное запытание будет трошки стосуватися іншого аспекта, зовнішньополітичного аспекту. Нашого життя, якими з вашої точки зору повинні бути зовнішні політичні пріоритети України, і чи погоджуєтесь ви з програмою президента 2020, яка декларує проведення реформ, які дадуть можливість Україні до 2020 року подати заявку для вступу у ЄС? Yes. Будь ласка, всього програма 2020 Порошенка это програма гарантірованої нещити в 2020 году. Потому что это ВВП России сегодня и ВВП Польши сегодня. Поэтому если Порошенко... Считает, что должно быть такое. Мы считаем, что украинцы могут разбогатеть по-настоящему в 10 раз, если отменят в своей стране налоги и попытаются быть похожими на Гонконг, Сингапур, страны, которые в кратчайшие сроки стали очень богатыми в мире и успешными. И есть только один способ завлечь деньги на территорию Украины отменить налоги, и ввести простую систему налогообложения, 5% с продаж и 10% социального налога. Это люди все должны заучить наизусть, что это единственный выход Украины из нищеты. И партия 5.10 делает все, чтобы распространить эту идею. Это, возможно, идея не этих выборов, но явно это партия будущего. А, как насчет ЕС все-таки? В вопросе там звучало. Мы слово. подписали соглашение, я считаю, с ЕС надо подписывать. Генеральное соглашение, но настаивает на том, чтобы в Украине была система 5.10. Спасибо. Дякую. Алексей. Дякую. дякую вам. И час аудитории снова. Будь ласка, кто? Бажая. Я бачила ось з рука, будь ласка, представтесь. Передайте, будь ласка, час впливає. Швидше, швидше, швидше. А, Марина, Києво-Могилянська академія, соціологиня. А, скажіть, будь ласка, чи народиться... Постматеріалізму серед української політичної еліти, і якою власне буде ваша особиста участь у творенні цього постматеріалізму? Що мають наводити постматеріалізм? Я щось постматеріалізм матери розповсюдження цінностей протилежних матеріальним, серед політичних Окей. еліт в нашій країні? Будь ласка, діалі граждані України даже що для них на сьогоднішній день деньги головне. Нет. И граждане Украины находятся на нижайшей ступени пирамиды Маслов. То есть они хотят только есть и одеваться, и на все остальное у них мозгов даже не хватает. И сегодня, чтобы подниматься выше по пирамиде Маслов, нужно заработать прежде всего деньги для Украины. Граждане Украины попросту должны стать богатыми. После этого они могут осуществлять все остальные реформы. Потому что сегодня те реформы, которые осуществляются, не решают главный вопрос, будут ли граждане Украины богатыми. И есть только одна система, которая выхода из нищеты для Украины. Это свободное хождение валют. Это система 5.10. Это фактически прекращение действия разрешительной системы на территории Украины. То есть Украина должна стать самой свободной, самой свободной территорией на территории всего земного шара. Тогда сюда поедут деньги. Спасибо, то, то вы Геннадий. Вы... Я мог бы очень коротко ответить на ваш вопрос. Нет, сказал Геннадий. Спасибо. Вы уважаете, что Украина не готова до постматериализма? Понимаете, у нас много говорят о духовности, бедные люди. А надо задуматься о том, а что у вас в карманах. И людям разъяснить, что пока вы не наполните свои карманы, не накормите свои семьи, перестаньте говорить о духовности. Рассуждайте о ней, но задумайтесь о собственных семьях и заработках. И почему мы живем в крысином обществе. Национальные дебаты продолжаем. Напомню, що в доступі інтернет-пользователі кримська татарська і англійська версії на каналі Пірону в YouTube. Представники чотирьох політичних сел, сто людей в аудиторії, два модератори. Видивитись національні дебати, завданням яких є допомогти вам визначитись за кого голосувати на парламентських виборах 26 жовтня. Далі очікуємо прямі дебати між ФАТІ. Итак, господа, каждый из вас задает один вопрос одному оппоненту на выбор. Прошу вас формулировать за 30 секунд, у оппонента будет 60 секунд на ответ. Порядок в этом блоке сдвигаем на один шаг после каждого вопроса. Вопросы последуют в таком порядке. Украина единая украина а Затем интернет-партия, правый сектор 5-10. А, Геннадий, вы сегодня не очень популярны, я так понимаю, среди ваших коллег. А Ваша очередь задавать вопрос. 5-10. А вообще вопрос. Соли. Да, пожалуйста. Вопрос популярности. Спросите у студентов. Сколько им часов читают про деньги и как зарабатывать. И пусть задумаются, почему, да почему государство им не читает про это деньги. У меня вопрос к интернет-партии. Угу. Партия 5.10 смотрит будущее и хочет, чтобы граждане Украины были богаты и не воровали. А интернет-партия украла образ Дарт Вейдера. Засоряет политический эфир. И фактически наносит ущерб государству. Вы партия воров? Благодарю. Принимаете вопрос? Отвечайте. Я же могу понять. Это протестное настроение, чтобы показать, что такое клоунизм и кто такие воры. Вот это все чиновники, чинуши, политиканы, которым мы можем наблюдать с 1984 года. Вот это воры и политиканы. А это протестное настроение молодого поколения, которого один человек молодой содержит двух пенсионеров. Когда мы что-то производим, программируем, варим мыло, делаем биодизель. Я, например, член-корреспондент инженерной на академии Украины, беру и тварю. А вы вот что-то занимаетесь теоретическим политиканством, то есть мошенничеством. Вы воруете самые цены, что есть у нас. Это наше жизненное время. Так это вы вор. Это был ответ, Геннадий? Ответ У вас еще есть ответил, образ Дарт Вейдера они украли. Интернет-пиратство, что вы вот такое, видимо, тут... Мы же его не коммерциализируем, мы же не продаем его, мы его, наоборот, популяризируем. Да, да. А музику? Okay. Тим не менее. Навесні цього року парламент ухвалив закон про суспільне мовлення, згідно з яким всі державні телерадіокомпанії мають, на базі цих компаній має бути створено суспільне мовлення. Водночас парламент того ж дня завалив законопроект про роздержавлення друкованої преси. Мене цікавить, як ваші партії голосуватимуть за законопроект про роздержавлення преси в новому парламенті, він обов'язково буде. І чи голосуватимуть вони за законопроекти, які нададуть суспільному мовнику майбутньому більше фінансової незалежності і редакційної? Дякую. Дякую, Дякую вам. Я думаю, що в бідному обществі настільки падає мораль. что в принципе все продается и все покупается. Поэтому, если мы говорим об общественном телевидении, нужно задуматься о том, а кто имеет право вещать на государственном канале как общественность. И я думаю, что общественному телевидению надо задуматься о том, как получать бесплатный контент, возможно, с видеоблогеров. По максимуму, потому что вещать должны люди, которые за это не получают деньги, а делают это ради того, чтобы оповестить общество. И если так будет происходить, то общественное телевидение имеет право на жизнь. А все остальное телевидение должно быть частным. Другое дело, что граждане Украины сегодня так мало зарабатывают, что они все вместе не могут противостоять олигархату. Поэтому единственный выход из того кризиса общественного, куда мы попали, это обогащение общества. Чтобы люди стали богатыми, и тогда они смогут по-взрослому принимать за себя решения. Чуть-чуть еще от самого вопроса, государственная медиа, да или нет? Мы сказали, что чтобы общественным было, контент должен быть бесплатным. А государственная медиа остается все-таки или нет? Я знаю, что сегодня принят закон, и оно остается. А должно ли оно быть в будущем, я не думаю, что такая необходимость. Пардон, что сегодня принято? Принято государство... закон об общественном телевидении, насколько а, а, да. да. я знаю. Мы говорим Вы... о факте, который произошел. Вы разъясняете громадское и державные. Окей. Добре, я дякую дуже. Цей блок завершено, і перш ніж ми перейдемо до наступного блоку, давайте зробимо паузу. Залишайтесь першим. Кернасальний прямий ефір. Ми продовжуємо Нагадую, свої запитання ви можете залишати на нашій сторінці у Фейсбук, а також дивитись на нас англійською та кримсько-татарською на нашому каналі Ютуб. І ми переходимо до наступного блоку запитань економіки. Блок економічних питань. Відповідь в цьому блокі послідують в такому порядку. Інтернет-партія Правий сектор 5.10. Україна єдина країна. Перший питання блоку – Нужно ли И как именно перепрофилировать экономику Донецкой и Луганской областей, учитывая регрессию угольной промышленности, на которой базировались эти регионы. Для меня Луганск и Донецк оккупированные территории. И я, пользуясь трибуной, обращаюсь к Петру Порошенко, чтобы он в конце концов объявил войну войной и оккупированные территории, оккупированные территории. Теперь что касается экономики Донецка и Луганска. На сегодняшний день это депрессивные устаревшие территории с устаревшими технологиями. Если убрать государство из экономики, то капитал, люди и деньги начнут двигаться. Совершенно естественным образом. Я не уверен, что на депрессивной территории останутся люди. Скорее всего, они поедут к центру Украины, расселяться будут вокруг Киева, возможно, в Киеве, а Киев как мегаполис огромный будет расти. Но это возможно только, опять же, если отменить все налоги, пустить свободное хождение валюты и дать полную свободу движения товарам, деньгам и людям. Спасибо, Геннадий, был полный ответ. Желательно бы, конечно, экономический вопрос, но если нет, то и нет. Будете? Прошу. Вот, под... Игорь. Ігор Бураковський, у мене такі є дуже е, короткі коментарі, одразу питання. Да? Значить, я послухав ваші виступи і в мене два зауваження. Перше, треба читати документи Європейського Союзу, тому що все про що ви розповідали, включно з Албанії, воно не має жодного відношення до Євросоюзу. Це перший момент. І другий момент, коли ви відповідаєте, да? Значить, я хотів би, щоб ви відповідали по суті, тому що в мене складається таке враження, що більшість з вас, не всі так мовити, ви йдете в політику по приколу. Це дуже знаєте небезпечно за великим рахунком. У мене дуже просте економічне питання. Да? Как вы уважаете? Каким должен быть бюджет 2015 года? Дякую. Геннадий, сам прозвучало слово ⁇ налоги да. ⁇ Ваш шанс. Сегодня бюджет Украины по этому году представляет примерно 40 миллиардов долларов. Я думаю, что учитывая курсовую разницу, что мы потеряли Крым, потеряли Донецк, Луганск, я думаю, что он будет 30 миллиардов долларов. И это факт неоспоримый. И когда задают вопрос совершенно бестолково, что вы будете делать с таким бюджетом, разорятся. И когда господа налюстрируются, когда э, на управляются, на контролируются, они все равно придут к выходу, к выводу, что надо отменять налоги на территории Украины и делать прозрачную систему, чтобы люди зарабатывали деньги. Тогда в бюджете Украины будет 54 миллиарда долларов по этому ВВП. У вас довольно конкретна цифра. Ви да. считали? Так, да, я читав. Благодарю. Прошу. А, наступне запитання, У нас в мене також публіка є. А, наступне mm. запитання а, також буде стосуватися трошки зовнішнього зовнішньоекономічного аспекту. Якими з вашої точки зору повинні бути головні ринки збуту вітчизняних товарів? І а, чи вважаєте ви, що необхідно а, надавати преференції та субсидії вітчизняним виробникам? Щодо... Добре, дякую дуже. Будь ласка, плять, десять. Тысячу лет структура экспорта из Украины не менялась. Зерно, рабы, руда и дешевые женщины. Вот партия 5.10 впервые поставила задачу развернуть финансовые потоки на территории Украины. И это возможно. Только если Украина станет безналоговым государством. Вот эти молодые люди смог, получат возможность разбогатеть. И ни в коем случае, чтобы государство не лезло ни в одну отрасль. Главный лозунг партии 5.10 государство вон из экономики. Именно такая иллюстрация должна быть проведена. Отменен НДС, отменены пошлины, простая система налогообложения. И вот эти все люди становятся богатыми людьми. Внешние рынки. Открыты все, по вашей мысли. Да, так вот. Все рынки должны быть закрыты, границы экономические открыты, товар свободно перемещаться. Услуги, товары и деньги должны свободно перемещаться. Только в таком обществе творятся капиталы настоящие и производятся продукты. Украина на сегодняшний день человечеству ничего не дает. Единственное, что она может дать человечеству, это огромную безналоговую территорию, где будут совершаться сделки всего мира. Благодарю. Сергій Даниленко, Інститут міжнародних відносин. Мене цікавить, як в цій ситуації економічній ви дивитеся на соціальну сферу, зокрема освіту, медицину. Як ви плануєте взагалі економічну модель, яка б вирішила питання тих галузей, про які я щойно сказав? Це буде і відповідь для тих для молоді. Да, але ж це да. дуже широка питання. За дуже широке таке? Ну от Може... о, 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 галузь освіти мене цікавить. И Ваши конкретные думки по галузи обучения, какие решения вы примете, как вы будете вести политику в этой галузи? Геннадий. Образование. В нашем государстве сегодня нет никакого образования. Все это фикции в виде вузов, где фактически людей ничему не учат, в силу того, что профессорский состав находится на нижайшей уровне пирамиды Маслова. То есть они не зарабатывают деньги. Они думают о еде, о том, как заработать, в том числе и на зачетах. А вот чтобы люди получили эти все возможности, там, это надо усвоить. Открою вам невеличку таймницу. Для того, чтобы учиться в будь вузе света, просто можно будет разумным, не быть Нет, богатым. правильно. Сегодня можно бесплатно учиться в Ютубе у лучших профессоров мира. Почему? Тут я с вами согласен. В Германии, например, тоже бесплатное образование. Теперь уже и для иностранных Германия стала богатой страной, потом вела у себя НДС, чтобы выдавить оттуда производство. Мы вели для себя НДС и выдавили все, что было живое на этой а территории. Что все-таки делать с украинской системой образования? Оставить какие есть или поменять эту модель. Поміняйте домовитися, она больна, с ней нечего делать. А Дякую Пащий. він завершений. Так і після невеликої пази, паузи зустрінемося Прямо... та сном. Ми переходимо до наступного блоку дебатів. Запитання з регіону. Теперь відео випробувати від одного из регіонів України. На ответ все те же 60 секунд. в таком Правий сектор. Затем партия 5-10, Україна, єдина Україна і інтернет партия України. Вітаю всіх, хто знаходиться в студії, а також стежить за ефіром. Моє запитання полягає в наступному. Скажіть, будь ласка, яким чином ваші виборці та всі громадяни України зможуть контролювати ваші ж предвиборчі обіцянки? Дякую. короткий конкретный вопрос прошу Геннадий. партия 5.10 это единственная партия которая на сегодняшний день имеет экономическую программу и четкую программу будущего более того мы 5.10 начертали на своем знамени там так и пишется 5.10 поэтому для нас достижение результата это внедрение системы 5.10 когда будет свободное хождение валют когда будут открытые границы и когда у нас будет совершенно свободное общество партия 5.10 это единственная партия Ради мы которой... занимаемся ради не агитацией, контроль. а ответами на запитание наших председателей. Там вопрос президенту. контроля. Власна, как вас контролируют? Нас контролируют очень просто. Вы смотрите на знамя, и мы не успокоимся, пока не добьемся... Того, чтобы было 5-10 в Украине. Для этого нам надо 226 голосов и вся власть в Украине. Иначе мы это сделать не сможем. Поэтому Блин. сегодня это единственная организация, вокруг которой могут объединяться ради будущего все граждане Украины. А контролировать вас невозможно. Элементарно нас контролировать, следить за нашей деятельностью. А -а -а. Следить где? В сети. У нас интернет, очень четкая цель. Мы даже не блокируемся ни с кем. Потому что мы хотим безналоговую Украину. Геннадий, у вас нет, скажу, электоратов. Вот это можно было вместить первые У нас первые были 10 уже секунд. политики космонавты, я так подозреваю, что мы Украина побежали, на сказал... Украина Геннадий, а, ваша программа партии делает разницу между городом и селом или нет? Огромную разницу. И тогда будет у вас ответ, я так понимаю. В силу того, что у нас зона рискованного земледелия, мы никогда не будем ведущей сельскохозяйственной державы. Подтвержу вам это цифрами. В Украине 10% ВВП вырабатывается сельским хозяйством. 10%. 30% промпроизводством, а 60% услугами. И тем не менее в парламенте находится лобби только сельского хозяйства и только промпроизводства. А вот люди, которые завтра пойдут в услуги работать, они не получат своего лобби в парламенте. Сегодня фактически мы зациклились на селе, потому что не понимаем тенденции в мире. Тысячу лет назад в Украине в селе, судя по всему, занято было 90% населения. Сегодня 10% населения. Так задумайтесь, будущее Украины в услугах или в сельском хозяйстве? Гонконг это 96% услуг. Сингапур это 97% услуг. Поэтому ориентируйтесь, какую страну вы хотите. Египет или красивый Гонконг. Спасибо, Геннадий. Я могу? Все-таки да, спрошу. А если мы... В конечном итоге получим весь мир, доведем до абсурдной ситуации, весь мир получим исключительно предоставление услуг, а кто же будет производить гидропоников? В городах будут расти прекрасные сельскохозяйственные культуры. Кроме того, есть страны, которые вырабатывают по три урожая в год. Египет, Соединенные Штаты Америки. Поверьте мне, они, им наше сельское хозяйство даром не надо. Україна є третьою країною за продажем зерна в світі. Це треба також пам'ятати. І насправді сільське господарство українське досить серйозне. Але я ми не там не хочу продовжувати. Ноль. Україна продає 40% 40% сорок продукції на всхід. Ми ноль там зарабатаємо реком... може Маржинальна Ставка дуже низька, а будем... нам треба двійний, трійний підйом. Ми можемо з цим поспоряджатися, всеукраїнське політичне Так політичний... ви в цьому не розбираєтеся, чому ви починаєте коментувати? А це ви розбираєтеся, нас життя да. на Марсі скоро буде завдяки Почитайте, скільки мусилося Євгенію Олександровича Хабєрівського. Всеукраїнське політичне об'єднання, Україна єдина Україна. Дякую да, дуже і ми переходимо до фіналу. Блок блиц випроси і не менше «Бліц-випроси». не менее. Мы задаем короткие вопросы, вы получили, отвечаете да или нет. Вопросов будет четыре. После каждого ответа сдвигаем на один шаг. Вопрос первый. Поддерживает ли ваша партия запрет деятельности коммунистической партии, да или нет? Пять десять. Да. Да. Однозначно даст наказанием еще их. Прозекер. Дякую. Другое питание, будь ласка. поддерживаете вы расширение права для иноземцев встановлювати украинских сирит, так чи ні, будь ласка. Да. Алексей? Не готов ответить. Категорически нет. У нас нет готовить ответов. Дякую. Дякую. Вопрос третий. Поддерживает ли ваша партия криминальную ответственность за неперсональное голосование, иными словами, кнопкодавство в Верховной Раде? Интернет-партия. Конечно, обязательно нужно ответственность, да. да. Я думаю, что тут требуется, установить административную и подальность это трошки как бы из иншего. То есть нет? Ради. Невыполнимо. Но поддерживать или нет, да или нет? Невыполнимо. А поэтому не поддерживать? Невыполнимо. Алексей. Расстрел. Принято. Четвер... Ага. Четвертое запитание. Поддерживаете поддерживаете вы введение в Украине загального податку на нерухомость, как это есть в многих странах Европы и США? Будь ласка. Правый сектор. Ну, я бы сказал, что если даже... Так или нет? Я ж думаю, если так, то то на уровне 2-3%, на жаль, не больше. Пять... Он есть. Окей. Загального я сказала податку. Он есть. Окей. Украина единая Изучу вопрос, отвечу. Сейчас не готов. Интернет-партия. Нет, налоговая система строится должна быть совсем другой стратегии. Нет, просто выборочно нет. Окей. Спасибо. Дякую дуже и блиц-блок питань завершено. И дякую всем участникам. Геннадий, Геннадий. Чуть -чуть. Стойте. Третий выпуск дебатов завершен. Зрители, думаю, смогли либо утвердиться в своем выборе, либо сменить приоритет по итогам сегодняшнего диалога. Спасибо всем за участие.